Дом может уйти под землю по вине оренбуржцев. Необычное обращение по малоприятной проблеме поступило сегодня от жителей дома по улице Полигонной. На протяжении уже нескольких лет вход в их подвал заблокирован фекалиями. Коммунальщики разводят руками и объясняют, решить вопрос не в их полномочиях. Почему? О проблеме и всех вытекающих последствиях в нашей постоянной рубрике «Срок ответа сегодня». Прям вот на этой вот доске была, значит, вода. Я ступила, и меня прям пощикал. Вот оттуда, с той стороны, прям текло. Вон еще вода. Этот щепетильный вопрос, который все обычно стараются обходить стороной, для жителей дома 32А по улице Полигоны стал настоящей головной болью. Впервые неприятный запах они почувствовали 6 лет назад. Когда вызвали слесарей, выяснилось, забились канализационные трубы. И как результат, все нечистоты оказались в подвале и в санузлах жильцов нижних этажей. Постоянно находится вода. Постоянно Постоянно гниль, постоянно запах, вот этот вот неприятный. Вот. Ну, как дышать. И я вообще-то ничего не могу сказать против ТСЖ. Всегда чисто, всегда убираются. Они сваливают на жильцов. А жильцы, вот я сейчас убедилась, что я думаю, что это жильцы, вот которые женщины мне говорили, они сейчас не выходят. И чего только нет в канализационных трубах, признаются специалисты ТСЖ Веста. Они даже составили своеобразный рейтинг самых популярных предметов, из-за которых забивается канализация. На первом месте половые тряпки, далее идет мужская и женская одежда. Тройку замыкают кости неизвестного происхождения. Раз в три, в четыре месяца приезжаем туда, прочищаем там канализацию. Вот там два смежных стояка. Тут вопрос-то надо э, решать самим собственникам договариваться, что нельзя этого делать. Заменить трубы не проблема. От этого бы что-нибудь изменилось, то, пожалуйста, мы им заменим. А вот выписка из постановления Российского комитета по строительству и ЖКХ, как нужно пользоваться санузлом. Оказывается, нельзя выливать легко воспламеняющиеся жидкости и кислоты, бросать песок, строительный мусор, тряпки, стекло. В общем, помнить, что унитаз для отходов организма, а не бытовых нужд. Но самое страшное то, что влага может разрушить фундамент. Так что сколько лет простоит это этот дом – большой вопрос. Пять из них подвал находится в постоянной сырости. Хотелось бы, чтобы просто вели себя культурно. Проблема для них самих возникает. Начинается появляться в летний период там комары от этого, блохи. Их же деньги приходится на это тратить на обработку.